В последнее время, там, там полгода. И я почти никуда не ходил из-за того, что у меня гнила нога, так что я не мог ходить, она была больших размеров. Там. Я выходил максимум на лавочку, короче. Да, пришли верующие из церкви из Запорожской, и ну, я попросился на реабилитацию там, и встретил Влада в этот момент, он был в Запорожье. Вот я приехал сюда, чтобы понимали, я я очень долго не мог нормально ходить, я с палочкой ходил. И у меня было все потеряно. Не то, что там, а все полностью. Здоровье было потеряно, я весил килограмм на 50, может, 55. Них ему ходить мог только с палочкой, и то недолго, знаешь, надо было почаще ложить. И я еще, я помню, приехал, я каждый день старался колоть обезваживающие, потому что я не мог без них. Да, бинты, там, перевязки, все эти гнилые еще все. Над родные отказались всей мама, и жена, и все. Вообще никто не хотел со мной общаться. И тогда я понял, мы с Ладом как-то общались, он говорит, отдай себе вот все, у тебя ничего нет, ну, тебе терять нечего же. Вот тогда, положись на Бога, все, все в его руки, отдай и все, и живи. Вот это я тогда услышал, э, ну, ну, конечно, раз он мне это говорил, я тогда понял это. И вот на данный момент я вижу, что все, что в моей жизни сейчас есть, вообще все: работа, то, что я могу ходить, то, что я там семья у меня есть, то, что служение есть. Ну, вообще все, что есть, это все благодаря Богу. И много таких моментов, знаешь, было, когда я реально не понимал, как мы вообще можно там настолько смиряться. Я помню такие моменты были, знаешь, когда э, тоже. Ну тогда много было людей на реабилитации, там, там было по 5-7 по человек, и света не было. А я света не было, и там э, в туалете ну, сливали, знаешь, на руки, чтобы помыть. А я вот тут ходил, тут э, ну, танцевался на молитве, знаешь, пива, спустился. А передо мной еще ходило тут, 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 тут. Кто-то ходил в коридоре, кто-то ходил. А я тогда такой, что -то вот тогда такой момент пиковый был, что я, знаешь, закипал внутри. Что там где-то там, где меня обрезали, знаешь, где-то еще что-то. Оно вот это все сыграет, когда это на реабилитации частенько. И я помню, что Влад уходит такой оттуда сюда. А я живу, перед мной Владом еще три или четыре человека. А он вот так вот самый. Димончик, а иди сольешь мне водички. Иди, иди. Прикинь, я тогда так думал, что ты меня передо мной, глянь, ну, вот ты, подкрой глаза, бля, 3 три-четыре да, человека да. ходят, что ты меня с самого <свят> <свят> тянешь? Прикинь, ну я думаю, да я так смирял, было моменты, что смирялся, да. А знаешь, когда смиряешься, оно, Бог видит это, Он дает силы проходить это все. И, и потом начали твориться чудеса, реальные чудеса. Со мной приехала сюда Кристина. Тоже попал. Ну, А я приехала сюда как беженка, тоже жила на женском центре. Восстановились отношения. Бог полотну, там чудесным образом помог закрыть кредиты. Чудесным реально образом. Ну, не было вариантов никаких. Я даже боялся в бабу заходить. А так получилось. Потом поправилось здоровье. Мама звонит. Ну, дети, прикинь, школы, все вот это вот работы. Ну, много чего в молитвенной тетрадке есть мои молитвенные нужды, которые все осуществились, которые Бог все сделал. Я говорю, вот если ты доверяешь Богу, ну, без каких-то там, наверное, корыстных побуждений. А лучше я тоже, знаешь, тоже думал, что вот хочется, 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 но молился и не оставлял этого. Вот. Молитвенная тетрадка ходила регулярно. Влад мне как-то дал, ее говорит, ты будешь отвечать, а я с ней выходил каждое молитвенное служение. А потом пускал по кругу, но она была всегда со мной. У меня была молитвенная тетрадка, правила реабилитации всегда на том Это всю реабилитацию, сколько я помню. Вот так. Вот такое вот свидетельство. А приехал я сюда вообще в таком состоянии, что, я не знаю, все, все шагали меня реально. Сейчас я набрал, уже так даже тогда брать не хотел. Просто подумал. Ладно, у вас Он меня раза четыре переспросил, ты точно согласен? Ну и видно было, что по что он как бы, знаешь, не сильно да хорошо. Да. Хотел взять другого человека, он был другой человек. Видишь. Да, а вы видишь, Бог открыл сердце и. И слава Богу. Да, слава, слава Богу, Богу, конечно. Да. Вся слава Иисусу Христу. Mm -hmm. Все, но вот, реабилитация много чего дает. Много времени можно уделять Богу. И я тут а, начал получать такие откровения реально. И по поводу кредита, я помню, у меня появился телефон. Э -э, переживать начал тогда такой момент, что надо было сюда оформлять ВПО, знаешь, вот эти все моменты. А у меня кредит, думаю, как же сделать? И вышел, молюсь, первый день, второй. Выхожу, что-то, ну, тут хожу, молюсь. И тут сообщение какое-то приходит. Это сообщение с Библии. Знаешь, приходит уведомление Я открываю. Я не помню место У меня где-то в тетрадке записано там старое. Но там написано примириться с братом со своим, знаешь. А я вот, у меня братья вообще, я их там оборовал перед тем, как ушел из ну, на Бритон, И они вообще трубки не брали. Я попродавал их мне амуницию, там, ну все вообще полностью. Я, вот вот такое вот слово приходит. И я понимаю, что надо это делать. Я пишу сообщение брату младшему, так, так и так. Привет, давай, хочу поговорить, просить прощения у тебя. Он в этот момент звонит, я с ним разговариваю, открываю ему сердце, что вот такая ситуация, что сейчас надо, ну, ну такие переживания, знаешь, кредит надо идти. И он говорит, а сколько там у тебя? Я говорю, там что-то 3000 тысячи или сколько там гривен. Мне там какую-то ну сделали какие-то там скидки, там сколько я брал типа отдать без процентов. А, а, я ему говорю трешку. Он говорит, трешку, ну да, трешку много, наверное. Я говорю, трешка гривен для меня. Он гривен? Да не, ну на тебя сейчас прям сразу. И вот это он мне сразу скинул. Вообще это буквально за один день я что решил. Вот так. Хотя он даже слушать меня не хотел. Последний раз он вообще матом меня укрыл, когда я ему звонил. И вот так вот это все решилось. Да, буквально я делю. Молился, да, взрывал Богу. И вот так И так же самое по поводу Кристины перед тем, как сюда ее позвонить, ну, позвать сюда, я советовался с Владом, советовался с Викой, ну, что было, они тогда жили на женской реабилитации, советовался, как правильно поступить. Да, и был час молитвы перед собранием, знаешь, я так молился, чтобы Бог отдал ответ, и в конце собрания всего, вот это я просидел, час промолился, в конце собрания Леся вышла И тогда помните был период Когда они ездили с пастырем в Киев на передачу тогда. Угу. И Леся в конце собрания Уже собрание закончилось И она говорит Но ну, мы все равно всегда хотим Чтобы родители все, а, Дети всегда были возле своих родителей И я реально тогда понял Что это было слово мне сказано Потому что уже все сказано было Собрание закончилось понятно? И я звоню в этот день Кристине И она соглашается приехать сюда Вот так все через откровения, да, я сам был Много таких откровений тут было, но это все связано с молитвой. Обидуешь. Если ну, вызываешь с какими-то, знаешь, вопросами с искренними, то получишь ответ. Рано или поздно ты его получишь. Просто задавай вопрос, да. вот так, вот такое свидетельство. Слава Иисусу. А с Ваксом недавно мы работали, когда этот. Uh...